Это вранье. Ассамблея работала, работает и работать будет. За это время, хоть э, народные депутаты бьют себя в руки говорят, что они сделали то, они сделали все, ничего они не сделали. Они сделали для что в тех условиях, в которых мы вынуждены были последние 20 лет существовать, не жить, а существовать, потому что у нас стало на 6 миллионов меньше, без отбой без Чернобыля, но нас стало меньше на 6 миллионов. Это откровенный геноцид украинского народа. И одна политическая сила, и другая политическая сила ничего не делали для того, чтобы единственным хозяину в этой стране, а именно народу, было нормально, комфортно жить, свободно работать, содержать свои семьи. Что мы имеем на сегодняшний день? Есть тело, то есть есть границы нашего государства, есть 46 миллионов населения в этом государстве, по Конституции, который является един, единым джерелом влады. И есть органы власти, которым народ делегировал свои полномочия выполнять работу. Ha